Ну, хочу вам все таки показать что такое вечерняя радость и ради чего стоит прийти к нам там завтра или сегодня еще до 9 часов но ну, лучше всего приходите завтра лучше всего сегодня смотрите что хотел сказать вот она вечерняя радость называется получается здесь вот это вот тарелка с лососем смотрите какая красота это лосось филе, да, приготовлено в соусе, ну, мне даже трудно назвать, каким, каким, каким потом рис. Это тоже рис приготовленный не просто рис, а рис куриный, да, то есть это по специальному рецепту, не так, что белый, а, ну, приготовленный с душой. Потом дальше капуста, отваренная в соусе калуа и гавайский салат с макаронами. Но самое главное, вот что хотел сказать. Это вот булочка. Булочка это э, Манапуа называется. Рецепт отличается от бао, хотя технологии, да, они то они где-то то есть, взяты, то есть из китайской кухни. И что советую вам сделать? Это вот обязательно попробовать соус, попросить в соседнем нашем симстраф. Это соус соевый с чесноком с булочкой. Это просто отменный вкус. Это вот. Ну и, конечно же, сегодня была акция. Сегодня мы всем дарили напиток. Кубик. Это малазийский сок. Очень вкусный, очень с кусочками, с кусочками кокоса. Вот, ну, самое главное, конечно, это. Поэтому ждем вас завтра, эта акция будет повторена 1 сентября. Поэтому, дорогие друзья, ждем вас завтра, ждем в наших заведениях Симстраф и также Шака Кичин. Это адрес Лобановского 124Б. Приходите, вкусно, э, вкусно очень, по-настоящему. Поэтому ждем вас до лучших встреч.